Всем привет, ребят, с вами Ильяс, и сегодня мы будем играть в 99 ночей в лесу, но не просто. Давай, Идрис, подключайся. Давай, подключаюсь. Давай, Идриса ждем. И мы сегодня будем 99 ночей, но мы будем вносить много дров, и что, на нас никто не нападет, что ли? Ну, куристы-то нападут, ну, олень нет. Ну, офигеть, да? Будем сидеть и просто ждать. Куристы просто будут нападать. Блин, а олень нет. Ну, давай, пошли в лифт, Идрис. Вы, наверное, все поняли. Так где друг? У меня все серое. Будем сегодня играть с двое. Идрис. Ой. Не туда сел, вылезай. Я тебя вижу, вот друг написано. Я тоже тебя вижу. Иди сюда, иди ко мне, сядь рядом со мной. Ну давай, мне уже так хочется сделать костер. И что будет, если олень не будет бесконечно пробираться? Он же боится огня и фонарика. Ну давай, сюда. Мастер Вика, инженер. Ой. Это ты мне говоришь, Пэр? Да. А, Дрит, я думал, кто это? Это ты, Пэр, привет говоришь, да? Ну, привет. Мастер Вика, инженер. Тут такая есть на телевизоре реклама, да? О, Артем. Там Артем играет. Ой, какой. Сюда. Эдрис, сюда. Бам! Ну давай, мне уже хочется костер разжечь. И конец пупука. Найс. Давай, разжигай костер. Бесконечно будем костер разжигать. Давай. Беги. Туда-сюда, давай. Я пока говорю. Ну, что там? Давай, как ты там несешь? Нет, я не несу. Я не несу! Да блин, деревья неси, я сказал! Я сначала хочу морковки покусать. Да блин, ты уже надоел своим приветиком! Ты уже надоел плясать! Я, блин, я тебя путаю. Бам! Бам! Давай. Уголь. Все! Конец света. Мастер Вика. Что это было? А ты деревья таскаешь? Я да таскаю, ты. Я тоже таскаю. Да блин, Идрис. Мастер Вика, инженер, изобретатель. Я посажу вот. Я вот здесь посажу.
ночь. Что будет, Это если капец. Мы можем на арене так убежать. О, давай на олене покатаемся. Мы можем где на арене запрыгнуть. Давай будем приколы еще. Не только еще приколы делаем, давай. Давай, сейчас я на олене уеду. Да, сейчас буду ты. О, летаю на Гаити. Где олень? Где олень? Он с этой стороны, да? Нет. А где тогда? Смотри в сторонах. О, здорово. Привет, олень. Да блин, куда убежал лошадь? О, костер! Там про костер! Основа видео. Да блин, ты надоел со своим пыр. Да давай скорее костер таскай! Я таскаю! Видео так называется, костер таскать будем. А мы, блин, не таскаем. Голод! Что вот игра про год позади? Я вообще капец про голод забыл. Капец. Ребят, у меня еще много голода. Дай еду. Дай голоду. Как я буду давать еду? Да принеси мне, блин. Я же жаль творить. Я же босс твой. Эй, Ряш, иди сюда. Что? Тебе нужно вот это кушать. Вот что. Пицца. Ой, я съем сейчас. Давай, принеси мне ее. Принеси мне ее. Давай. Давай, Идрис сейчас мне пиццу принесет. Торговец смеха прибыл сегодня. Вот пицца. Кобяби. На самом деле, мне нужно, я люблю морковки собирать. Тун-тун, ту-тун-тун, ту-тун-тун. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Костер-то забыли. Ряш, тебе еще нужно вот что. Нужно пиццу. Сейчас принесу. Костер-то забыли. А, нет, костер, все нормально. Ну, что конец видео. Может, не сохранить. Ну, ладно, у меня памяти мало, я освобожу. И продолжение следует. Продолжение на 3 лайка. Всем пока. Пицца!